Да если у детей коклюш, сильный кашель, что делать? Возьмите головку чеснока, а потом через терку. Скажите, ладно, понятно? Ух. Через терку. И потом прокипятите 10 минут, на 200 грамм кипятка молока. Понятно вам? Прокипятите. Потом фильтр сделайте через сетку. А потом добавьте мед по вкусу. Пусть он пьет. По столовой ложке несколько раз в день. И еще, когда он будет спать, на вечер, кашицу сделайте из чеснока. Кашицу. И намажьте на пятки. На пятки. Ладно? Ноги. На пятки. Потом сперва хлопчатобумажные носки, а снаружи шерстяные носки. Понятно? На ночь сделайте за 1 день. Вы потом спасибо скажете. Понятно? Распространяйте видео.